Всем привет на канале Ламия, меня зовут Татьяна. Сегодня мы посмотрим общий прогноз, пока на общую тему. Давайте посмотрим, что стучит, что гремит, что на пороге стоит. Настраивайтесь на себя, на свой информационный поток. Почитала я ваши комментарии с предыдущего видео по поводу того, делать, не делать длинные видео на отношения. Да, я не имела в виду еще длиннее, чем мы сейчас делаем. Я думаю, что 10-15 минут это такой оптимальный вариант и для вас, чтобы смотреть, и для меня, чтобы записывать, потому что много энергии уходит, и я устану это каждый день делать, если еще длиннее писать, и вы тоже, я думаю, что не будете так долго меня слушать, смотреть. Надеюсь, что будете. Напишите, что да. Так, давайте выберем, наверное, один день какой-то для начала на тему отношений. Вот у нас есть график, да, такой график в кавычках. В субботу или иногда в воскресенье я выставляю недельные прогнозы. И давайте сделаем, например, пятницу. Пятница у нас день Венеры, как раз для любви, для гаданий на любовь, на любовные темы. Сделаем такой день, когда мы точно будем знать, что у нас сегодня будет тема отношений. Ну а в остальные дни мы будем смотреть общие прогнозы. Для начала попробуем так, посмотрим, как пойдет, не пойдет. Ну, кстати, проголосуйте. Ну, не знаю, наверное, рано еще голосовать. Давайте сначала потестим, попробуем, а потом посмотрим, заходит, не заходит. Если нет, то вернем как будет. Но я читала отзывы в ваших комментариях, и прям очень многие писали, что интересно было бы. Давайте посмотрим, как зайдут такие видео только на отношения, на любовь, общие прогнозы, да, то есть обычно я делаю коротенькие шорты, там они до 1 минуты, а попробуем сделать еще видео длинные, ну длинные имеется в виду до 10 минут, 10, может быть 15 максимум. Итак, я думаю, что вы уже все настроились, давайте смотреть, что на пороге, какие события на пороге. Ну, первое, что мне тут рисуется, это, смотрите, такой кулак, да, какая-то борьба, бокс идет, или это ответный удар от вас исходит, да, то есть может быть ответный удар в том плане, что это как бумеранг, да, кому-то прилетит. Вот кто-то что-то вам сделал, сказал или не сделал, и сейчас от вас идет ответка. Но тут, знаете, у вас не будет так, что вы прям планировали, думали, гадали, как это сделать, как ответить так, чтобы посильнее. А события так развернутся, что вот тот человек или та ситуация, которая сделала из вас жертву, вот оно как-то вернется вашему обидчику. Так, еще смотрите, туфельку я вижу такую на каблучке, женскую туфельку, да, это действия, шаги, куда-то вы прям потопаете, но это движение, во-первых, да, что у нас туфля, во-первых, про замужество говорит. Где ваш вторая пара? Не вижу пока что. Ну, посмотрим, что у нас там в отношениях. Но пока что тут или кто-то очень сильно хочет замуж, стремится, в перспективе я имею в виду, да, может кто-то и сегодня, да, хочет, но вообще у кого-то тема такая идет замужества, серьезных отношений, стабильности, да, хочется уже заякориться. И смотрите, туфелька это если у вас тема отношений прям совсем не интересует, есть у меня такие на канале, то ну, может, вы уже замужем, да, поэтому что вам стремиться? Но, может, вы думаете о замужестве, например, своих детей, или же сестры, или же мамы, возможно, да, отца. Если тема отношений для вас не интересна, то это шаги, следующие шаги, которые вы будете делать. Но тут, что интересно, что вы ходите по кругу, смотрите, вот у вас туфля, да, не знаю, как правильно, туфель, и смотрите, дорожка такая прорисовалась, что вы как будто бы будете вроде бы активничать, но будете ходить по кругу. Вот этот круг, это говорит о вашем опыте, о том, что у вас уже все по накатанной, вы уже знаете, где там, что, как пройтись, и вас не пугает какая-то сложность, да, там высокий каблук не пугает, вас не пугает
какие-то препятствия на пути. Вы четко знаете, смело решаете, принимаете решение, куда идти. Так, еще что у нас? Ну, для меня это, смотрите, как мужчина такой вот, он стоит, смотрите, глаза, вот один глаз, второй, такой полуприщуренные глазки у него, как, знаете, на вас смотрит, как на то солнышко. Вот ручки, тянется к вам. Солнышко, но вы его слепите своей красотой, своей женственностью, своей яркостью, скажем так. Как-то мужчина за вами очень сильно ухаживает. И смотрите, этот мужчина, он понимает, что вы ищете серьезные отношения, что вы настроены только на серьезные отношения. То есть как-то с вами поиграть или попробовать что-то создать, то есть вы даже не пустите его в свою жизнь. И он понимает, что если идти к вам, то идти уже с калачом, да, с серьезными намерениями, и ему что-то нужно предложить для вас, но пока что он не понимает, а что же я могу предложить такой девушке, такой женщине. И вы для него прям сильно высоко как-то, смотрите, он к вам тянется, тянется. Единственный момент, что он тут, смотрите, как якорь, к якорю привязан. То есть есть у него какая-то привязанность, ответственность, возможно, которую он не может оставить. Может это быть и не обязательно, да, какие-то там неперерезанные отношения, хотя тут тоже так может проиграться. Но это может быть то, что ради вас он понимает, что ему нужно меняться, а у него такая стабильность, и он не может перепрыгнуть через вот какой-то уровень свой. Но он очень хочет, он будет стараться, он будет стремиться, вы его будете вдохновлять. Тут уже нужно лично смотреть, что у вас с этого получится, но я вижу, что перспектива в этом мужчине есть, потому что вы его прям зажгли как спичку. И, конечно, на таких эмоциях, страсти, на притяжении вы его очень сильно магнитите. И, конечно, он хочет, смотрите, у него тут уже даже вот эта веревочка уже перетирается, так ему хочется к вам дотянуться, ему так хочется вас увидеть или с вами быть, что он уже готов оторваться. Единственное, что оторваться, то есть у него идет такое состояние, что он-то может оторваться от вот этой привязанности, да, или какой-то там рутины жизни, но это будет временно, а ему нужно продумать что-то, что будет стабильно. Потому что он понимает, что если с вами строить что-то, то вы требуете постоянства, взаимопонимания, чувств, любви, что вам нужно чуточку больше, чем только страсть, чем только какие-то комплименты, подарки. Вам нужно заякориться, вот как раз тот якорь, который у него там есть, но только это его якорь. То есть вы хотите построить такие стабильные отношения, уже бросить якорь и выстраивать все. Так, еще у нас, смотрите, троечка прорисовалась, такая красивая троечка. 3 дня, может быть, 3 число. Запишите вот для себя 3 число, отметьте. Оно вот уже на пороге. Значимое для вас. Мы же смотрим, какие события на пороге. Вот это все может проиграться у вас в течение 3 дней. Или к 3 числу. Вот эти отношения. Так, у меня тут еще конь прорисовался. Такой, как, знаете, галопом по Европе. Какое-то движение очень быстрое. Конь — это поддержка вообще. То есть у вас сейчас будет поддержка. И, как знаете, это как средство еще передвижения когда-то было. И, возможно, это будут связаны вопросы с поездкой. Это как колесница, да? Или же с транспортным средством. Может, вы захотите купить, продать, починить, или какие-то документы будете оформлять, или какие-то другие вопросы будут. Но смотрите, вот тут у нас еще руна Soul. Кто видит, пишите. Вижу, кто, кстати, еще разбирается в рунах. Кто не знает, я еще на рунах смотрю. Кстати, нужно как-то будет записать еще прогноз отдельный на рунах. Я помню, меня просили в комментариях. Потому что я-то короткие видео делаю на рунах, а вот длинные нет. Напишите, кстати, будет ли вам интересно.
Так, смотрите, Соулу это как молния. Ну, это вообще солнышко, да, потому что это огонь. Но вообще Соулу это молния. Это что-то очень резкое, внезапное, но хорошее. Ну, придется из-за этого, как не то, что поменять вам планы, а немножко вот как-то подвинуть что-то, или отменить, или куда-то втулить, вот так. Потому что это будет не запланировано, и вам нужно будет быстро реагировать. Может быть, быстро реагировать на поездку, на какой-то переезд. Кстати, это как скачок. Скачок может быть тоже, да, конь у нас что, скачет, молния это тоже такой, знаете, прям рывок какой-то. Но это хорошее событие, это прям какой-то прорыв я вижу для вас. Единственное, что в минусе может быть, что не запланировано. То есть для вас это будет немножко стрессово, потому что нужно будет, как знаете, в кризисной ситуации принимать решения. Но это даже лучше, потому что если дать такую стабильность для вас, то принятие решения может очень растянуться надолго, неизвестно на когда. Поэтому, видимо, Вселенная и для вас вот эти события сложила, да, чтобы все для вас проигралось наилучшим образом. Вообще, если вы замечали, что когда доверяешь Вселенной, событиям, как будет развиваться вот ситуация, то она всегда развивается наилучшим образом для вас. Даже можно себе приговаривать, что все всегда развивается наилучшим образом для меня. И смотрите, ну тут, кстати, вопрос, такой светлый вопрос прорисовался. Что-то нужно будет вам, конечно, с вот этой резкостью какой-то, может быть, какими-то делами очень быстрыми, да, решать, принимать решения. Вот вопрос, кто видит, не знаю, вам видно или нет, вот даже точечка есть. Кстати, еще хотела сказать, вот у нас сердечко прорисовалось, да, это прям вы. Влюбленность, ну, это может быть и влюбленность, и чувства, это может быть и открытость, это могут быть сердечные дела сейчас ваши, да, что показано, сердечные дела, что у вас там идут какие-то, так сказать, фокус на отношениях. Может, вам нужно выбрать из партнеров, и сейчас вы просто будете принимать решения или будете находиться в таком немножко как тупике, да, то есть вам может показаться, что это тупик, но на самом деле нет. Смотрите, вот вы еще идете, поднимаетесь на гору, конечно, вы уже устали, вот такая интересная ситуация, вот стена даже какой-то уже, знаете, конец. Вы идете, поднимаетесь, и скоро уже конец. И вот над вами еще одна нога. Ну, кстати, смотрите, нога, вот тут туфелька у нас была, где она уже стерлась, наверное, да. Ну, где-то поиски партнера идут. Но тут ситуация идет, что на вас кто-то давит. Тут идет, знаете, как не под каблуком, конечно, но под давлением. Кто-то прессует вас для того, чтобы... А это может быть и по-другому, знаете. То есть тут может быть и давление, но тут давление как волшебный пинок, смотрите, да, вот. Волшебный пинок для того, чтобы вы дошли до своей цели, закончили начатое. Это как стимул для вас. Ну, потому что, видимо, для вас нужна мотивация какая-то, да, и Вселенная даст для вас вот эту мотивацию, другими словами, пинок. В хорошем смысле этого слова, не переживайте. Чашечка очень позитивная, хорошая, тут какое-то идет прям ускорение, знаете, событий, потому что вы, видимо, тянули, вот эту резину растягивали вот этими своими страхами, переживаниями, а вдруг то, а вдруг все. Вселенная так посмотрела, да, как мы сейчас смотрим эту чашку на вашу судьбу, думает, нет, этот человек еще будет долго идти, а давай-ка я ускорю, да, и тут события так завертелись, что раз, и у вас, в общем, поменялось все очень быстро, качественно и хорошо. Ну что ж, такой у нас прогноз сегодня интересный, позитивный, я думаю. Пишите в комментариях свои отзывы, я с удовольствием их почитаю. И прощаюсь с вами до следующих видеопрогнозов. Пока-пока!